косноязычие. Косноязычие детских лет, ты боль моя, косноязычие. Как в слово воплотить твой бред, невнятный лепет, щебет птичий. Мы произносим лепота и замираем, слов не надо. Где-то высокая черта, где-то незримая преграда, что словеса пустые вмиг души ненужную полову отделит. И раздастся крик, и, может быть, родится слово. Косноязычье детских лет, ты боль, тебя боюсь, тебе я рада. Я б столько натворила бед, когда б ты не была преградой. Но страшно мне, он не спешит, найди единственное слово. Косноязычье души, а не словесное алоэ. Ксенечке Семеновой. А девочке хотелось танцевать, но ей не разрешали, говорили, чтоб не мешало. Вздрагивали крылья, и руки тонкие, и падали опять. А девочке хотелось танцевать, в ней все светилось музыкой и небом, а ей твердили, ешь котлету с хлебом, учи себя вести, прямее сядь, но разрешите ей потанцевать, но дайте волю ей, нужна свобода птицы, и в лебедь утенок превратится, и вас научит девочка читать.